Добрый день, дорогие друзья! Я Эверстова Алевтина Васильевна, главный врач поликлиники номер 1 города Якутска. Сегодня я отвечу на все ваши вопросы, которые касаются злободневной темы COVID-19. Сегодня вы имеете возможность задать мне напрямую вопросы и получить объективный реальный ответ. Поликлиника номер 1 города Якутска – это самая крупная поликлиника города и республики, которая оказывает медицинскую помощь более 100 тысяч населения, в том числе 25 тысячам детского населения. На нашей территории размещается 38 детских садов, 7 СУЗов и 28 школ. То есть, кроме общелечебной деятельности, мы также оказываем медико-профилактическую помощь. Все мы знаем, что 17 марта этого года в нашей республике был объявлен режим повышенной готовности в связи с таким сложным заболеванием, как COVID-19. Вся наша жизнь разделилась на до и после проведения этих мероприятий. К сожалению, уже очень многие переболели этой болезнью, некоторые даже повторно. И я смогу сейчас вам ответить на вопросы, которые вас интересуют. Как не заболеть, если заболели, переболели, как реабилитироваться, что делать в данной ситуации. Поэтому, пожалуйста, задавайте вопросы. Так, Марьяна Жакова, добрый вечер. Добрый вечер, Марьяна. Вопросы у вас есть? Ну, давайте, пока вопросы поступают, пока к нам подключается, я отвечу, при каких симптомах необходимо вызывать врача на дом. Во-первых, если у вас имеются признаки ОРЗ, что такое ОРЗ? Это повышенная температура, насморк, боли в горле. Ни в коем случае нет необходимости ходить в поликлинику на прием. Пожалуйста, вызывайте врача на дом. В нашей поликлинике сейчас работает более 40 выездных бригад. Из них часть работает именно на ОРЗ, на ковидных, и часть работает на чистых вызовах. У нас работает контакт-центр 31 90 93, в котором работает около 20 операторов. Также у вас есть возможность вызывать врача через интернет. Это через медсеть и через приложение на нашем сайте поликлиники. Сайт поликлиники ektpol1.ru. Есть очень удобное приложение, через которое вы можете вызвать врача. Этот вызов поступает сразу врачу, который обслуживает территорию именно вашего участка. И поэтому очень быстро врач может принять вызов и распределить как раз свое время для скорейшего обслуживания вашего вызова. Первая поликлиника принимает ли анализы на ковид? Да, мы делаем забор анализов на ковид. Как вы знаете, есть несколько видов. Это первый ПЦР, основной анализ, на основании которого выставляется диагноз. ПЦР – это мазок из носа, из зева, и делается именно специальной ПЦР-лаборатории. В нашей поликлинике ПЦР-лаборатории пока нет, поэтому мы отвозим в другие ПЦР-лаборатории и ожидаем результата так же, как и вы. К сожалению, в связи с очень большой нагрузкой результаты анализов поступают к нам не сразу. Бывает, что и до 7 дней. Но в последнее время несколько ускорилось до 3-4 дней. Резервный фонд главы, зная такую сложность, выделил нам средства первичному звену поликлиникам города Якутска, средства на приобретение ПЦР-лаборатории. И хорошая новость, через 2 недели на базе нашей поликлиники будет работать своя ПЦР-лаборатория, и, конечно, результаты анализов будут ускорены. Можно будет выставить диагноз и начать лечение, необходимое именно для лечения COVID-19. Также есть анализ ИФА. ИФА – анализ иммуноглобулин G и М. М – это острый период, G – это уже когда человек перенес и вырабатывается иммунитет. Но самый острый период, к сожалению, М не показывает, и М начинает вырабатываться где-то на 7-е сутки. Поэтому, если вы сразу сдадите ИФА на иммуноглобулин М и G, то, к сожалению, в первые дни может не показать и будет ошибочно выставлен диагноз. Также есть иммунохимический анализ, который в течение 10 минут выдается. Он также, как результат ИФА, тест положительный бывает только через 7 дней после начала заболевания. Так, а можно ли сейчас пройти у вас полностью медосмотр? Да, конечно, можно. Национальный проект по диспансеризации населения никто не отменял. Пожалуйста, вы можете записаться через регистратуру или через контакт-центр 31 90 93. Или сразу напрямую подойти в кабинет 409 и 411 со всеми необходимыми документами. Так.
Здравствуйте, а у вас можно пройти КТ? Да, компьютерную томографию. Да, население в последнее время очень хорошо стало понимать, что такое компьютерная томография. Но дело в том, что это рентгеновское исследование, и оно делается, конечно, строго по показаниям. Хотя в рамках борьбы с ковидом установлена молодозная программа, то есть дозировка рентгеновских излучений ниже, чем на ФЛГ и маммографии, но в любом случае его необходимо проходить не чаще раз в полгода, поэтому просто из-за того, что я себя плохо чувствую, кажется, я задыхаюсь, а может у меня ковид, ходить на компьютерную томографию не рекомендуется. Показания есть конкретные, которые выставляет врач. У нас в поликлинике есть сервис для врачей, когда пациента он направляет именно по времени. Это очень удобно для пациентов, нет столпотворения. Но если у пациента состояние средней тяжести или тяжелое, то есть необходимо срочно проводить компьютерную томографию, то это, конечно, мы делаем по ЦТОВам, то есть по срочным показаниям. Это тоже решает ваш лечащий врач. Можно ли получить справку от нарколога и психиатра у вас? В нашем здании поликлиники размещается с правого торца отделение медицинских осмотров. Психиатрия и наркология от нас переехали в связи с тем, что у нас все-таки не хватает места для своей лечебной деятельности. И поэтому справку психиатра-нарколога мы не выдаем. Имеет право выдавать справку психиатра и нарколога только государственные учреждения. Это наркодиспансер и психдиспансер. Так, есть ли на данный момент нехватка кадров, учитывая коронавирус и все такое? Да, действительно, определенная нехватка кадров есть, не только в связи с тем, что у нас не хватает, например, штатного расписания, а в связи с тем, что врачи, медицинские сестры все-таки болеют. Например, в сентябре месяце у нас заболело более 30 медицинских работников. С марта месяца мы работали с ковидом, и все-таки, учитывая очень большую вирусную нагрузку, учитывая вообще в целом очень тяжелую физическую и эмоциональную нагрузку, произошел сбой в иммунной системе, и практически половина нашего врачебного состава заболела. И поэтому периодически тоже кто-то болеет, и у нас бывают такие ситуации. Ну и люди уходят в отпуск, тоже люди должны отдыхать, уходят и в декретный отпуск, и в связи с этим, конечно, у нас есть определенный дефицит кадрового состава. Так, здравствуйте. А какие вызовы приходят врачи с поликлиникой? Сохраняется ли поликлиника с наплывом заболевших? Да, вы знаете, что определенное время были ограничительные меры, не разрешалось приходить в поликлинику только по неотложным состояниям. Сейчас у нас возобновлен прием в поликлинике, и врачи обслуживают все вызовы, и по ОРЗ и иные. Но кроме ковида у нас есть очень много других заболеваний, все вызовы мы обслуживаем на дому. Так. Говорят, что маска не защищает от ковида. Как тогда защищать себя? Маска, конечно, защищает. Мы знаем, что ковид передается через воздушно-капельным путем, то есть через дыхательные пути. Поэтому необходимо обязательно носить маску, менять ее каждые 2 часа. Конечно, перчатки. Если есть возможность, то надевать защитный экран, потому что глаза тоже являются мишенью для вируса. Силы и терпения вам, держитесь, наши дорогие медицинские работники. Спасибо вам большое, стараемся. Наблюдается ли спад заболевших или наоборот подъем? Летом был спад значительный заболевших, и все поликлиники разворачивали стационары для лечения ковидных больных средней степени тяжести. Мы тоже в июне открыли стационар на 120 коек, и в августе, когда заболевших стало меньше, мы закрыли. Но осенью все предполагалось, что будет вторая волна, это тенденция во всем мире, и у нас тоже с сентября начался подъем, и сейчас подъем пока держится. Принимают ли в поликлиниках профильные врачи? Да, конечно, принимают. У нас идет электронная запись на 2 недели вперед. Принимают все специалисты, кроме кардиолога, в связи с тем, что у нас 2 врача-кардиолога
Значит, одна врач в декретный отпуск ушла, и, значит, вторая врач сейчас находится в красной зоне в инфекционном стационаре. Но если есть необходимость, то мы направляем другие медицинские организации для как раз проведения вот этих консультаций. Нужно ли проходить реабилитацию после того, как переболел ковидом? Если нужно, то что надо делать? Обязательно восстановительный период достаточно длительный, не менее 3 месяцев. Наблюдается слабость, может быть головокружение, потому что вирус ковида в первую очередь вызывает, кроме поражения легочной системы, дыхательной системы, вызывает изменение свертывающей системы крови, то есть начинается сгущение крови. Поэтому мы назначаем препараты, разжижающие кровь. Естественно, если кровь густая, не поступает достаточно кислорода во все органы системы, и страдают все органы системы, которые были скомпрометированы, значит, обостряются хронические заболевания. Поэтому после того, как вас вылечили, естественно, бывает достаточно длительный восстановительный период. Реабилитация у нас в республике открыта на базе санатория Балах. Она, значит, предназначена для пациентов, которые перенесли пневмонию в тяжелой степени, КТ-3. Там есть определенный комплекс мероприятий, но основной метод – это дыхательная гимнастика. Вы можете в интернете посмотреть дыхательную гимнастику Стрельниковой и делать ее в течение 3-4 месяцев ежедневно 3 раза в день. Эта гимнастика несложная, занимает минут 5, но она очень действенная и очень помогает хорошо восстановиться. Конечно, хорошо было бы гулять по улице. Сегодня, кстати, погода такая неплохая, тепленькая. Если 7 ноября мы раньше на парад ходили в унтах и в зимних шапках, то сегодня такая погода нас балует. Поэтому пока есть возможность, только необходимо, конечно, закрыть лицо. Далеко ходить не нужно. Если чувствуете, что замерзли, лучше вернуться. Поэтому дыхательные упражнения, витамин D обязательно. В профилактической дозе это 5000 международных единиц. Принимать необходимо до лета. И врачи вам пропишут, в зависимости от вашего состояния, необходимое лечение для восстановления. Также, значит, ковид мы лечим противовирусными препаратами, часто используем антибактериальную терапию, даже не один курс. Поэтому необходимо восстановить эубиоту, то есть это кишечную микрофлору. Врач тоже в зависимости от вашего состояния, от вашего проведенного лечения тоже вам назначит именно восстановительное лечение вашей эубиоты. Так, а также все ли соблюдают перчаточно-масочный режим? Но, к сожалению, не все. Даже те люди, которые болеют в легкой форме, которые могут лечиться дома, к сожалению, не соблюдают режим изоляции. Самое главное, чтобы не допустить распространения этой инфекции, это изолировать пациента, изолировать больного. Но у нас вот люди ходят, я считаю, что это социально вообще абсолютно неправильное поведение, потому что за распространение коронавирусной инфекции, вообще за приостановление этого процесса отвечает все общество. Медицинские работники лечат пациентов, а именно за распространение отвечает все само общество. Поэтому я вас призываю, пожалуйста, если вы заболели, если заболел ваш близкий человек, пожалуйста, изолируйте его и соблюдайте все необходимые правила, санитарно-противоэпидемические правила для того, чтобы не распространять эту болезнь. Эта болезнь очень тяжелая и вызывает необходим длительный восстановительный период. Всем врачам первой поликлиники, добросовестный труд. Большое спасибо. Я хочу сказать, что вот всегда говорят, как же вы восстанавливаетесь? Вот такая сложная работа, как врачи восстанавливаются? И именно ваши добрые слова поддержки, ваши слова благодарности являются самым хорошим бальзамом, самым хорошим психологом для наших медицинских работников. Пожалуйста, не стесняйтесь говорить спасибо, потому что для медиков это очень важно. Можно ли пройти у вас шоферскую комиссию? Да, можно. Здравствуйте, у вас есть вакансия врача-педиатра и какая зарплата? Вакансии врача-педиатра у нас на сегодняшний момент нет, но у нас Министерство здравоохранения планирует увеличить штатное расписание.
Пожалуйста, приходите в отдел кадров, подавайте свое резюме. Если появится такая возможность, то мы рассмотрим вашу кандидатуру. Желаю вам и работникам поликлиники здоровья, берегите себя. Большое спасибо за добрые слова. Здравствуйте, Алевтина Васильевна. Насколько устают наши врачи? Как вы считаете, когда мы победим вирус? Врачи, конечно, очень сильно устают. Я хочу сказать, что после вот такой ситуации мы увидели в своем коллективе, кто действительно может работать в сложных ситуациях, а кто, возможно, зря выбрал эту профессию. И я думаю, что многие абитуриенты, которые хотели поступить в медицинский факультет только из-за того, что, возможно, это будет стабильная работа, и такая неплохая заработная плата, сейчас передумают, потому что это как военное положение, мы работаем практически круглые сутки, и причем не просто мы работаем, это очень большая эмоциональная работа, большая мозговая работа и большой такой душевный. Надо быть очень душевным человеком, который хочет помочь всем болеющим людям, потому что обращаются с утра до вечера, всем надо срочно, у всех тревога. В стационарах тоже пациенты очень часто теряют надежду, веру в выздоровление. И вот эта работа психологическая, эмоциональная, конечно, очень сложная. И вот, как я уже говорила, самое хорошее лекарство для врачей, самая большая поддержка – это хорошие, добрые слова благодарности. Спасибо вам большое за такой вопрос. Так, как часто делается на обработку в поликлинике? Это целая, конечно, тема. Мы, естественно, если касается коридоров, то делается обработка 3 раза в день. Естественно, у нас находятся циркуляторы, открытый кварц. В манипуляционных кабинетах это тоже отдельная, как говорится, тема. Как пройти детский медосмотр в поликлинике? В связи с тем, что мы хотели оградить наших деток именно от заболевших ОРЗ, в этом году в июне месяце мы открыли филиал нашей поликлиники по адресу Островского 2, где размещается центр профилактики, где дети здоровые могут пройти медосмотр, не соприкасаясь, с населением, которое приходит по заболеванию в основном здании на Кирова 19. Там возглавляет очень опытный педиатр Гусева Любовь Иннокентьевна. Там можно пройти медосмотр и вакцинацию. И записаться на этот медосмотр я скажу, что можно через детскую регистратуру по телефону 39 45 58 или через контакт-центр 31 90 93. Дело в том, что в обычное время это делалось через участкового педиатра, но в связи с тем, что у нас периодически проходит ротация врачей и медицинских сестер, то есть мы их ротируем из красной зоны в чистую зону, потом отправляем в отпуск и вот наоборот. Сейчас постоянный участковый педиатр уже такого понятия нет, поэтому, пожалуйста, записывайтесь через регистратуру и приходите в удобное для вас время. И в августе, в сентябре вот такое решение выведение детского профилактического отделения в отдельное здание, отдельно вообще стоящее, вообще в отдельное здание показало свой положительный результат. Именно детки, которые пошли в первый раз в детский сад, пошли в школу, все было организовано с выездом и в школы, и в детские сады, и также вот в нашем филиале на Островского 2. Поэтому, пожалуйста, приходите вот по адресу Островского 2, это филиал нашей поликлиники. Так, как проводить профилактику ОРВИ и гриппа? Во-первых, как уже я говорила, необходимо соблюдать масочный режим, потому что кроме ковида у нас есть еще и другие респираторные инфекции. Сейчас как раз сезонный подъем гриппа у нас в ноябре ожидается. С ноября по январь будет сезонный подъем гриппа. Поэтому обязательно масочный режим, чаще мыть руки, менять одежду, стараться избегать многолюдных мест по возможности. Когда вы придете, чувствуете, что у вас засвербило в носу, пожалуйста, прокапайте интерферон, прополоскайте горло содово-солевым раствором. Это на стакан теплой воды чайная ложка соли, пол чайной ложки соды. И вот это будет являться профилактикой гриппа. Также, конечно, хорошо принимать комплексные поливитамины. В зависимости от вашего возраста и от вашего состояния здоровья можете проконсультироваться с врачом.
И как я говорила, в профилактической дозе это прием витамина D. 5000 международных единиц, это 10 капель. Так, уважаемая Алевтина Васильевна, также я хочу выразить огромную благодарность всему персоналу первой поликлиники города Якутска. Огромное всем вам спасибо сотрудникам за самоотверженный труд, за чуткость и внимание. Большое спасибо. Хочу сказать, что, конечно, достаточно много поступает нареканий в адрес нашей поликлиники. Естественно, активно работаем, не всегда все получается так, как хочется, но очень много поступает от населения благодарности, такие теплые слова, мы их специально в отдельную рамку выкладываем. Надо бы, конечно, соцсети, но просто нам некогда этим заниматься. Передаем именно специалисту, на чье имя было написано, и это очень приятно, бывает, прям лечит нас. Здравствуйте, какие у нас шансы победить ковид? Ну, конечно, мы его победим. Куда же он денется? Говорят, что недавно вы переболели ковид. Правда ли, как себя чувствуете? О, Господи, все вы знаете, Анатолий. Да, я как в сентябре, когда все медики заболели наши, около 30 человек, я в их числе перенесла достаточно тяжело. Ну, конечно, слабость еще присутствует, но ничего, нормально все, я у себя дома. Спасибо. Я думаю, что жду, когда я весной пойду в отпуск и хочу куда-нибудь съездить, там, подышать морским воздухом. Так, еще вопросы, пожалуйста. Так, вопросы еще есть? Еще я хочу, пока вопросы еще выходят, хотелось бы мне сказать про анализы. Вот я уже сказала, что есть 3 вида анализов: ПЦР, ИФА и ИХА. Про компьютерную томографию тоже сказала, и про лечение на дому. Я еще раз хочу остановиться, что если у вас установлен диагноз ковид, то вы должны, если у вас легкой степени, не показано стационарное лечение, то вы должны изолироваться. Значит, у вас, если нет возможности переехать в какое-то другое жилье, к сожалению, у нас нет у всех такой возможности, да, поэтому, пожалуйста, дома носите маску, делайте влажную уборку 2 раза в день с хлорсодержащими препаратами. Тот же Доместос, тот же Пемолюкс с хлором, они являются хлорсодержащими препаратами. Только не переусердствуйте, хлор тоже вызывает аллергию. Есть возможность кварцевать, есть такие небольшие кварцевые лампы, пожалуйста, тоже кварцуйте 2 раза в день, утром и вечером. Только не находитесь рядом во время открытого кварца. И обязательно иметь отдельно свою посуду, свою тряпочку для мытья посуды, свое полотенце, свое мыло, свои туалетные принадлежности. Стараться почаще проветривать помещение. Ну и, значит, всем членам семьи необходимо тоже принимать профилактические меры. Когда врача вы приглашаете, сразу спросите, какую профилактику именно в данной ситуации необходимо проводить. И часто еще бывает такой вопрос, что говорят, вот мы вызвали врача, там ковид, значит, пациент температурит, у него взяли ПЦР, а у нас не взяли. А дело в том, что есть конкретные показания для взятия анализа на ПЦР. Это высокая температура и признаки, значит, ОРЗ. ОРЗ – это высокая температура. Если нет температуры, то показаний для взятия анализа на ПЦР нет. Часто бывает, что в семье, например, один болеет, а второй не болеет, хотя они живут в одном доме и едят с одной посуды. Поэтому это не говорит о том, что если у вас член семьи заболел, что вы все переболеете. Если у вас иммунитет хороший, что если вы соблюдаете все необходимые меры профилактики, то вероятность высокая, что вы не заболеете. Так. Ага. Спасибо за слова благодарности. Как обстоят дела с очередями? Да, очереди это, конечно, это такой наш бич. Сейчас по компьютерной томографии у нас одно время, когда в сентябре был резкий подъем заболеваемости, были проблемы с очередями на компьютерную томографию. Мы запустили в сентябре месяце сервис, онлайн-сервис, где мы записываем пациентов именно чисто по времени. На каждого пациента выделяется 8 минут, и, значит, мы распределили график, и врачи сразу со своего смартфона на дому решают, значит, пациенту необходимо провести компьютерную томографию, и, значит, сразу записывают и говорят пациенту,
в какое время ему необходимо подойти. Эти данные сразу передаются нашим врачам, и, значит, по списку они приглашают пациентов, которые записаны по времени. Но если есть необходимость ЦИТа, то есть экстренное проведение компьютерной томографии, то мы это, конечно, делаем без очереди. Врача тоже предупреждаем персонал, и они вызывают его, значит, тоже по списку. Так, здравствуйте, от всей души выражаю благодарность за профессиональную сердечную теплоту, за бескорыстный и плодотворный благородный труд работников вашей поликлиники, от всей души здоровья вашим семьям. Ой, спасибо большое, потому что наши семьи очень долго жили в изоляции. Наши врачи по 2-3 месяца жили в гостиницах, в общежитиях. Дети плакали, писали письма, видео отправляли. Поэтому, конечно, это очень большая нагрузка не только на самих врачей, но и на всю семью. Также они боятся заразиться на работе и принести инфекцию домой. У многих маленькие дети, пожилые родители. И вот эта вот такая нагрузка моральная тоже, конечно, очень сильно давит. Поэтому вам большое спасибо. Я желаю, чтобы мы наконец-то закрыли эту тему. Я думаю, что в апреле следующего года уже ситуация по COVID пойдет на спад, и летом мы вообще забудем про эту тему. Большое спасибо. Это что? Я Кычкин Алексей Зиновьевич, ваш постоянный пациент с 90-х годов, инвалид 3-й группы, болезнь Бехтерева. Когда мне выдадут мои жизненно необходимое лекарство Симпония? На второе полугодие, уже ноябрь месяц. Так. Специалист Сахамедстрах позвонила, что позвонит главному врачу ревматологического отделения, который продляет применение лекарства, позвонив позже. Расскажите, поясните, кто в этой ситуации виноват. Так, хорошо, я возьму это на заметку. Здесь ситуация сложная, потому что это не мы назначаем этот препарат. Этот препарат назначает ревматологическое отделение. Я данные все запишу, и вам позвонят. Спасибо. Ну, я думаю, что если вопросов нет, предлагаю завершить наш эфир. Так, еще есть вопрос? Так, у мамы 64 года, поражение 20%, в очереди на госпитализацию ждет уже 5 дней. Данные отправьте, не может быть такого 5 дней. Обычно 1-2 дня. С каждым днем становится все хуже и хуже. Ну, пусть напишет данные. Фамилия, имя, отчество. Фамилия, имя, отчество. Необходимо написать фамилию, имя, отчество, дату рождения, точный адрес проживания, контактный телефон. Дело в том, что по госпитализации очень часто обращаются, хотят, значит, есть четкие показания для госпитализации, и мы отслеживаем работу врачей, заведующие отделением, эксперты, я отслеживаю, заместители мои. Значит, те пациенты, которые в тяжелом состоянии, пожилые пациенты, даже если у них КТ-1 легкой степени до 30%, то мы, конечно, в любом случае стараемся их госпитализировать. Другой вопрос, что есть проблемы именно по госпитализации в связи с наличием мест, но обычно в течение 1-2 дней мы всех госпитализируем. Бывает часто, вот тоже дети пишут, маме нам предложили, она отказалась, например, лечь, они об этом не знают, и потом, когда уже хуже становится, они говорят, тут уже 5 дней мы ждем, и вот, ну, 5 дней такого нет. Эксперты проверяют, 5 дней пожилая женщина там с поражением, ну, 20, даже 20%. Такого не должно быть. Данные отправьте, я проверю. Пожалуйста, если есть еще какие-то вопросы, прошу задавать. Так, вопросов пока нет. Но в любом случае мы всегда открыты для вопросов. Мы работаем с населением, мы работаем постоянно, поэтому, пожалуйста, через контакт-центр задавайте вопросы. Есть все необходимые контакты у нас на сайте поликлиники. Мы постоянно работаем, всегда стараемся помочь всем пациентам. Поэтому самое главное, желаю всем крепкого здоровья. Скоро мы ковид победим. Ждем вакцину, которая у нас впервые в мире разработана в Российской Федерации. Медицинские работники поликлиник получили некоторые, правда не так много. Но мы ждем массовую вакцинацию, когда будет сформирована иммунная прослойка, и наконец-то мы победим. Поэтому Российская Федерация впереди. Очень многие друзья с других стран спрашивают, а можно ли получить вашу вакцину?
мы слышали, что в России уже есть вакцина. И вот все страны нам завидуют. Мы, в общем, будем ждать нашей вакцины. Спасибо за внимание. Всего доброго.